Сухумский ботанический сад – один из самых красивых и посещаемых достопримечательностей Абхазии. В саду собрана огромная коллекция уникальных растений со всех уголков земли. Сейчас в саду период цветения канны гибридной, агапантуса зонтичного, рудбекии и других не менее красивых растений. Сухумский ботанический сад – один из старейших на Кавказе. До начала Отечественной войны народа Абхазии здесь было собрано около 5000 видов, форм и сортов растений со всего земного шара. Но во время войны саду был нанесен огромный ущерб. На его территории упало более сотни снарядов. А после обстрелов полностью исчезли собственные сорта цветочных культур. Погибли 90% растений закрытого грунта, 80% травянистых растений. В настоящее время в Сухумском ботаническом саду произрастают чуть более 4000 таксонов растений. В основном специалисты делают акцент на выращивании редких, малораспространенных в Абхазии видов. Вот один из ярких примеров растения, которое называется белоперонная капельная. В основном она везде культивируется как комнатное растение. Но вот у нас хороший опыт выращивания в открытом грунте. И впервые вот она так массово зацвела, и мы можем уже ее показать посетителям. Также редкое для Абхазии растение лиатрис колосковый, которое практически не требует больших усилий для выращивания, но в декоративном садоводстве Абхазии мало используется. Мы имеем опыт его культивирования и предложения для того, чтобы рекомендовать в производство для оформления. Еще здесь хорошо представлена коллекция гибридных лилейников. Сотрудниками Института ботаники удалось восстановить 2 авторских сорта, выведенных до войны именно в Сухумском ботаническом саду. Это сорт «Триумф» и другой сорт с пестрыми листьями. Это выведено Турчинской Татьяной Николаевной до войны. У нас вообще собственных было 12 сортов собственной селекции, которые получили утверждение на сортоиспытание. Но, к сожалению, война и распад Советского Союза прервал эту работу еще больше. Есть, к сожалению, они не сохранились после войны, но есть собственные сорта ботанического сада ирисов и хризантем. Это Татьяна Андреевна Чочо занималась ирисами, а хризантемами вид Савельевна-Колоковская. Это вот именно выведенный в Сухумском ботаническом саду. Сейчас то, что еще цветет, вот, значит, агапантус, это вот мы уже говорили, редкие растения. Не то, что редкие, они очень... Сейчас у нас в ботаническом саду не редкие, но за пределами сада они практически не встречаются. У нас только что отцвела альстромерия, но у нас очень хорошо она представлена, разные сорта. В основном ее все знают только в букетах или в теплицах, а у нас она в открытом грунте прекрасно себя чувствует, обильно цветет. У нас хорошая коллекция гортензий. Вот нам недавно из России подарили 40 сортов новых совершенно европейской селекции, которой у нас не было. Они, к сожалению, тоже уже сейчас отцвели. В Сухумском ботаническом саду богатая коллекция водных растений. Всего 5 бассейнов, 3 с зимостойкими кувшинками, которые круглый год в открытой воде, и 2 бассейна с тропическими кувшинками, которые на зиму убирают в теплый бассейн с подогреваемой водой. Сейчас есть 25 сортов кувшинок. Все они распускаются в разное время суток. Посетители Сухумского ботанического сада не скрывают восторга от разнообразия представленной флоры. Я здесь была больше полувека назад. Честно сказать, сегодня как по новой хожу. Действительно, очень понравилось. Очень понравилось оформленные водные растения. Красиво всяко. Да, честно говоря, все понравилось. Я здесь впервые. Я вообще люблю всяческие ботанические сады, дендрарии. Мне всегда и все нравится. В довоенные годы существовал обмен между всеми ботаническими садами мира, и Сухумский ботанический сад мог передавать и получать растения. Сейчас же коллекция сада пополняется благодаря российским коллегам. Заняться селекционной работой возможности нет из-за отсутствия питомника парникового хозяйства. Но несмотря на это, руководство и сотрудники делают все возможное, чтобы сохранить и приумножить уникальную растительность Сухумского ботанического сада. Аля Катрапш, Константин Парулова, Абхазское телевидение.